Латвия вновь оказалась в центре внимания российской пропаганды. На этот раз из-за выдумок об украинских дронах. И да, это абсолютные выдумки. У этой истории прослеживается несколько этапов. Первые намеки появились еще в декабре прошлого года. В прокремлевском телеграм-канале «Балтийские антифашисты» распространилось утверждение, якобы удары украинских дронов по России могли осуществляться из Малнывы. Тогда широкого распространения этот миф не получил, но весной вернулся с новой силой. 25 марта, после падения дрона в Красловском крае, в российском информационном пространстве появились заявления о том, что Финляндия и страны Балтии якобы позволяют Украине использовать свое воздушное пространство для ударов по России. Из социальных сетей эти утверждения быстро перекочевали в российские пропагандистские каналы. Срочные новости. Власти Литвы, Латвии и Эстонии сегодня официально открыли свое воздушное пространство украинским беспилотникам. В конце марта и в апреле этот нарратив был поднят до уровня российских официальных лиц. К нему добавились угрозы. Если страны Балтии якобы допускают полет украинских дронов, это трактуется как участие в агрессии против России и дает Москве право на ответ. Эти ложные сообщения также целенаправленно переводились и распространялись на латышском языке. Šodien no Baltijas teritorijas uz Krieviju tiek sūtīti militārie līdaparāti. Tas ir tiešs uzbrukums Krievijai. Un šis fakts ir apliecinājums tiešai dalībai militārajā konfliktā. С угрозами ответной реакции выступали пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков, официальный представитель МИД Мария Захарова и секретарь Совета безопасности Сергей Шойгу. Министр иностранных дел Латвии Байба Бража подчеркивает, Латвия отвергает эти заявления. Mūsu gaisa telpa mēs nevienam neesam atļāvuši to izmantot. Mēs jau nevaram arī pateikt viņiem, lai neuzbruk. Tas būtu vēl viens veids, kā Krievija acīm redzot gribētu, lai reakcija, lai mēģina piespiest Ukraiņus to nedarīt. To mēs nedarīsim. Tas ir Ukraiņu pašaizsardzība. В ночь на 7 мая в воздушное пространство Латвии снова залетели дроны. 2 из них врезались в нефтехранилище в Резекне. Российская пропаганда отреагировала новой волной дезинформации. Ложь распространялась даже на уровне деталей. Например, утверждалось, что нефтебаза была пустой из-за дефицита нефтепродуктов. Также распространялись ложные заявления о том, что один из дронов якобы попал в поезд Рига-Даугавпилс, а другой вызвал пожар в многоквартирном доме. 7 мая госполиция также зафиксировала в латвийском интернет-пространстве ложные сообщения о якобы упавших украинских дронах. Ранее эти случаи уже объяснялись. Пожар в поезде 5 мая и возгорание в Вентспилсе 3 мая не были связаны с дронами. По факту распространения фейков начато уголовное дело. Параллельно российские службы продвигали более широкий нарратив, будто Латвия предоставляет украинским дронам воздушный коридор для ударов по России. Этот тезис представитель России повторил и на заседании Совета безопасности ООН. Un tie mērķējumi, protams, ir pamatā, mēs redzam, pa Krievu auditoriju, kuriem droši vien vajag paskaidrot, kāpēc Maskava nav aizsargāta. Bet otrā daļā mēs redzam mēģinājums arī, dažādas Eiropas auditorijas, bet visizteiktāk mēs skatāmies, tas ir aizķēries, Latīņa Amerikā, Āfrikā, kad, reku NATO dalībvalsts Latvija dod Ukraiņiem iespēju tagad uzbrukt nabaga Krievijai. В латвийских социальных сетях отголоски российских нарративов не всегда проявляются как прямое повторение пропаганды, а скорее как вопросы, подозрения и выводы. Однако основные рамки схожи. Упавшие в Латвии дроны подаются как украинская атака или провокация. Латвия якобы что-то разрешила, поддержка Украины будто бы угрожает нам самим, а государство якобы не способно защитить людей. Эти вопросы публично поднимала политик Ольга Петкевич из Даугавпилса. Я, как гражданка этой страны, хотела получить ответы всего на 3 вопроса. Первый. Чьи это были дроны? Похожее сообщение также встречается в публикации Яниса Лаувы. Он в прошлом баллотировался от списка Suverēnā apvienība Jaunlatvieši. Izrādās, ka tomēr Ukraina ir veikusi uzbrukumu par Rēzeknes naftas bāzi. Uzsvars ir uz uzbrukumu. Kas notiek? Agresija? Kā to nosaukt? Kā jūs to nosaucat? Vai Ukraina ir agresors, kurš uzbruk šobrīd Latvijai? Ukrainai nav tiesības aizstāvēties? Далее эта логика перерастает в политический призыв. Айверс Манс от имени Центра согласия призывает к пикету у посольства Украины против якобы украинских дронов в Латвии. Saistībā ar to, lai Ukraina
Ukraina nesūta uz šejienes dronus. Эксперты предупреждают, полностью остановить российскую дезинформацию невозможно, однако ее влияние можно снизить за счет четких действий государства, быстрой и понятной коммуникации, а также способности общества не полагаться только на эмоциональные сообщения в социальных сетях. Екатерина Житренко, Элла Семенова, ЛСМ.